задачи мы закопаемся? Уже начали сначала. Уже было требование, а писали себя вкратце. Уже начало было, но не писала на свою структуру открыто. И не писала. Заново медицинскую... <соцентрирование> да, <соцентрирование> да, да, потому да. Живой процесс, который происходит на глазах. Теперь мы вот уже, да, процесс, да, глаза, они теперь должны объяснить, объяснить всем, что происходит. Важный вопрос, вопрос номер один что у нас система не репрезентативная. Есть два, два типа. Репрезентативная система классическая. Даже просоюза построена. Секретариат, там все остальное. А у нас университетная система, то есть у нас по, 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 по принципу ну, того же самого на, народования. Это, а это, нужно, это, нужно, это, нужно, это нужно очень просто в одном предложении это объяснить, потому что у нас не репрезентативная система, потому что мы о громаду, которая будет работать, работать сама по своим четко в, в моментально вырабатываемым принципам. Ну, связанная, кто-то кто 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 заболел, если его может заменить кто-то другой. В этом смысле вот и Леша и Сай очень хороший Потому что, это, сам, потому что единственный, кто собрался и как-то организовался, это, собственно говоря, группа современных художников. что ты говоришь, что вчера пришел, пришел, пришел какой-то модный фотограф, который сразу, кто здесь самый главный, я не понимаю, где здесь находиться. Да. ты самый главный. Я, ну ладно, я самый главный. И нормально, я нормально был но главным. Что... Вчера помада уже был, да? Мы с ним утром говорили. Он очень очень си си система франц французской структуры вместе со структурой секционной. У, у нас настолько все здорово, тоже, что мне жаль, было, что нет диктофона. Да, как но сейчас, сейчас об этом об можно этом <свист> немножко немного позже. Сейчас мы поговорим о Там нужно будет отдельно... Вы сделать... даже хотите предложить какую-то структуру? Да, их несколько человек. Там есть несколько человек, которые приносили как работают. Эстонская система как работает, норвежская система как работает. Польская даже польская сказать, сказать. просто нужно было сделать отдельно совершенно, сделать, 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 попросить людей подготовить это в виде докладов, в виде лекции, и это уже нужно делать с министром культуры. Да, мы сейчас изобретаем велосипед, не потому что мы дураки, мы знаем, что велосипеды я есть, мы просто проговариваем все, все детали. детали. Чтобы собрать под себя. Да, давайте. Вот и все. Сейчас. Так, вот. Мы сейчас вот именно формулируем самые начальные вещи делали, по СНД, а потом уже перейдем к конкретной работе. работе. Она ведется в кишке. Значит, первое. Не репрезентативная система руководства. Руководства здесь нет, секретариата здесь пока что нет. Но в любом случае нужно сделать так, чтобы у нас не было вот этого бардака. В 7 часов собираются люди, половина людей случайная. Нормальные люди, которые действительно достойные люди, приходят, видят, что здесь творится и умирают. Mm -hmm. И потом в Фейсбуке выкладывают какую-то вонючку, потому что про идеи захватили Министерство mm -hmm. культуры и mm -hmm. что, mm -hmm. что, сами не знают, что с этим надо. Вот. Поэтому самое важное сейчас, это четко разделиться действительно по самым по цехам, от цехов выделить делегатов и делать так, чтобы встречались, встречались здесь только делегаты от цехов. Mm -hmm. вот. Совсем мест... что ли? Да, только делегата. А без, 27... без, без, без внешних людей. всегда могут встречаться между собой там где-то. отдельно. Раз в месяц, скажем, или же раз в неделю можно устраивать действительно общую встречу, комбинировать, обговаривать. И уже тогда будет понятен регламент этих встреч, будет понятно, что в, в, ну, по, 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 по тому, что сделают, что сделают самые представители Сыхов. Все остальное. Нужно сделать координационный центр. Нужны люди, которые будут четко понимать, вот, вот скажем, был хороший французский какой-то доклад, какие-то люди приходят с идеями, нужно документировать и готовить, готовить точечные встречи с вот, эти, вот, вот такими вот людьми, у которых есть инициативы, для того, чтобы это рассмотреть. Я думаю, что должны встречаться, то есть, опять же, профессиональные представители которые могут в этом разобраться. Потому что иначе, если будут опять же все карты желающие приходить, будет сумасшедший дом. В прошлый, в прошлый раз, в позавчера, по идее должны были говорить э, только представители, остальные слушать. Поэтому да. Да. Этот зал, но так не получилось. Наверное, нужно представить, пускай не запустить, а страшного. Но да, можно я еще чуть Следующим пунктом вот в этом же развании, вот мы объясняем, что мы, кто, кто мы что мы э, Мы уже объяснили, что мы хотим, теперь мы объясняем, кто мы, какой там и мы же, женщины, чего хотим, не знают, когда хотим сейчас. И это мы уже объяснили. Теперь мы должны еще и сделать пригласительный блок информации, что поскольку мы такое вот болото, они поэтому мы действительно хотим, чтобы вы в него мы хотим, чтобы типа, не, считайте нас идиотами, типа, да, среди типа, нас не встречаются, нет, не всего не, не встречаются, но, но мы, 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 видим, что мы можем за счет того, что мы, ну, мультикофессиональная структура есть абсолютно все, не, не идет речь о а рецептах, в жанра или цеха, поэтому, пожалуйста, в каждом из цехов, которые должно быть как можно больше, просто присоединяйтесь на один раз, на два, попустите свидетелями, и вы увидите, что Кто хочет, уже станет. Тебе зумово просто заводить терминологию, потому что мы сейчас на и у нас и репортик в цехе. Да, да. по да, группы. Ну, и долучать и вот пригласительный блок записать, который говорит, что блок рабочих групп, потому что э, мы заинтересованы в максимальном расширении, даже в части творческих блоков, И в том числе, в том числе. Да. Э, этот самый, э, э, это форма. То есть мы поговорили сейчас о форме. Вот, вот такое вот система, в отличие репрезентативной от репрезентативной, и вот горизонтальной. Важно <говорит> следующее. Цель. Поэтому. Не все понимают, для чего все это происходит. И это как-то интересно и, и привлекательно, и все остальное. Не все понимают, для чего это делается. Делается это вот для чего. Делается это для того, чтобы я, я сейчас просто резинирую, для того, чтобы я не так. Делается это для того, чтобы изменить структуру власти в принципе. То есть действие. И система, структура власти принципиально классическая система, как армии, в церкви, то есть вертикаль, да? сверху вниз, когда начальник выбирает, выбирает, делает все под себя, и получается тоталитарная система. Да? В, нашем случае, в нашем случае главная задача это развернуть систему власти в обратную сторону. То есть направить ее снизу так, чтобы, чтобы самым главным подчиненным в этой системе, самым главным подчиненным, был начальник. Дві хужки піраміти. Це говорити структуру, це вже повинно від нас сидіти пару представників з а все інше не треба всі збирати. Взяти правильно, те, що ми говорили, менеджери, там які пропонують, або там. Системи схеми інституцій різних mm -hmm. закордонних, те, що ми там маємо, знаємо і їх висити обов'язково, і нашим запитати Олесю, яка має свою пропозицію, взяти там у Карасайки. Свою пропозицію взяти влада, тобто сісти і зрозуміти, тому що ми без mm -hmm. цього да, вже висок, не буде. Селят, патріат, ми не мусимо патріат. розуміти, що ми куди ми далі рухаємося. Треба зробити у цю систему цей кревет, запропонований, mm -hmm. від якого Суставі ми тоді випадково. вже всі і все інше будемо формувати. Потому что это наша большая задача, это нужно понимать, а для этого нам нужно не много...